Но ну, прежде всего, естественно, на хорошем уровне была проведена жеребьевка. Жеребьевка происходила в здании ЮНЕСКО. Во время церемонии поздравили команду, сборную команду Франции с серебряными медалями. И уже во время жеребьевки вытягивали, скажем, эти шарики, вытягивали девушки, которые в 2001 году выиграли чемпионат Европы. Получилась группа, естественно, в финале чемпионата Европы нету слабых команд. У нас получилась группа Турция, Словакия, Черногория, Монтенегро и мы. Группа А играем в городе Ваннес, Ванны, в зависимости от того, как французы. Вот. И это будет 15 числа, 15 июня. Из этих троих соперников, естественно, Турция вице чемпионом, да? по остальным командам? Что сказать? ну, что могу сказать по остальным командам? Черногория заняла первое место в своей группе, Словакия первое место в своей группе. По-моему, на, предыдущем чемпионате, чемпионате Европы Черногория была шестая. Словакия тоже хорошо развивающаяся, молодая, динамичная команда, очень неплохо играет. В принципе, я договаривался с тренером, что мы сыграем турнир, но так как мы попали в одну сетку, поэтому уже встретимся на чемпионате Европы. Так что, ну, это, как я сказал, в финале чемпионата слабых команд нет. У нас неплохой потенциал в нашей команде. Так что я думаю, мы достойно выступим на этом чемпионате. Если бы у вас была возможность выбрать из 16 себе соперников, как бы выглядела идеальная группа для нас? Тяжело сказать. Поэтому, честно говоря, мы сидели немножко, смотрели, думали, кто бы неплохо был. С другой стороны, э, как говорится, как судьба распорядилась, так оно и, и получилось. Специально не выбирали, но все команды, все команды очень сильные, поэтому все зависит будет э, прежде всего от нашей подготовки и от нашей готовности к игре. Когда начнется подготовка команды? Когда вы соберетесь уже? Ну, естественно, хотелось бы как раньше начать подготовку, но это тоже будет зависеть прежде всего от игроков. Большинство игроков, девочек играют за границей. Практически все чемпионаты плюс-минус заканчиваются под конец и апреля. Времена в некоторых чемпионатах даже до мая. Вот в Румынии чемпионат длился до 10 мая. Вот. Но от этого я думаю, что постараемся с начала мая в первых числах мая начать подготовку. Если же получится, может быть, даже немножко раньше начнем, потом просто будут подъезжать игроки, которые еще не закончили чемпионат. Вот сейчас девочки разъехались по клубам. Вы следите? Будете следить за их выступлениями, как-то общаться с ними? Конечно, но прежде всего, так как я сказал, я практически со всеми разговариваю. Вконтакте мы находимся, сейчас чемпионаты только начинаются. Ну вот, и у меня есть возможность на сегодняшний день просмотреть, например, Бережинская будет играть в Польше, так что у меня будет больше материала, посмотреть ее игры. Две девочки у нас играют во Франции, одна в Испании, одна в Италии, Казахстан, Белоруссия. Вот, так что ну, в основном, естественно, постараюсь следить их выступления, прежде всего по видеоматериалам, статистике. И то же самое будем в контакте практически с каждой девушкой. Алина Ягупова еще выступала за молодежку. Вы следили за ее выступлением? Что можете сказать? про ее игру уже в составе молодежной. Ну если она была лидером, вот, но то, что, что я говорил, она молодец, она переходит сейчас, скажем, из юношеского баскетбола во взрослый баскетбол. И видно, конечно, но ну, еще много работы, но тем не менее видно ее то, что девочка уже начинает девушка начинает играть на, из команды и сама как лидер себя проявляет и играет на команду, что очень важно, очень хорошие данные. Ну теперь только набираться опыта. Выход на чемпионат Европы женская сборная, как вы думаете, повысит интерес у нас к женскому баскетболу? Ну будем стараться, вы, будем. Почувствовали вы уже это или еще? Будем, нет, ну конечно, конечно, побольше интереса сейчас появляется новая команда в Кировограде, вот поэтому потихоньку, естественно, как и везде, нужны финансовые вложения, но тем не менее двигателем данной дисциплины спорта всегда является сборная. Поэтому мы сделаем все. Сделали небольшой шаг, мы уже сделали, попав на чемпионат Европы, постараемся продолжить шаги вперед.